последнее время часто звонят клиенты с одной и той же проблемой. Пятна на одежде после стирки. Думают, что виноваты подшипники. В большинстве случаев причиной является использование некачественного ополаскивателя. Он забивает патрубки, плохо растворяется, оставляя пятна и разводы. Попробуйте сменить ополаскиватель и перестирать вещи. Если пятна исчезли, отлично. Если нет, нужна профилактическая очистка с разбором машинки. Не спешите менять подшипники, сначала проверьте простые вещи. А если сомневаетесь, привозите, разберемся.